Так вот, не знаю, зачем Лех прервал видео, но продолжим. Но, да. не, но без меня. Сегодня у нас новый ведущий нашей программы. Новостные новости вечерние. Мы Антон. Тут. Что мы сказать по поводу сегодняшнего дня? Пришли мы заведение ЕД, Как там? Един, еден какой-то. Эден бар вообще. Еден бар, там. да. Сидим на втором этаже. Блин. Давай сначала. Не верю, заново. Короче, по второй дубль. Дубль два. Да. Мое, возьмем из того, который был до этого С нами сегодня Антон, вечерний ведущий новостей. Ургант с Антоном, да? да. Вечерний Вечерний, вечерний Антон. Антон. Это. Так вот, прошли заведение. Забыл как. Едем Един бар. <coughs> Едем бар. Да, едьте бар. Едьте бар. Да. А, морепродукты понадоели, но не нам всем. Легкий, поход делаю еще как бы он кушает еще до сих пор морепродукты продукты. Мы с Астасом решили все-таки по мясу сегодня попробовать. О, стейк. Стейк, да, стейк 네. приготовлен на красном вине. Мы хипстеры, которые уже не фоткают еду, мы просто делаем видео с еды. Заказали кальянчик новый, заказали. Сегодня мы еще всякие путевки, поездки. Завтра. Ждите... Разбавленный да, нельзя Завтра ждите видео с песчаных дюн. Завтра ей на дюны Завтра? Да. Ну, очень рано. 5 утра мы выезжаем, будем сонные, некрасивые, но что-нибудь, я думаю, мы снимем. То есть примерно как а, коренные, коренные вьетнамцы, сонные и некрасивые. Как всегда. Да? Вот, прикупили шапку, вот на полу валяется и очередную шапку, чтобы завтра не сгореть. Ну и пьянствуем потихонечку, ребята тут вот решили Несколько слов взяться. о соведущей, о погоде. Итак, погода. Видимо, погода не удалась, я так погода понимаю. Погода жжет. Ну давайте, давайте, давайте. Вечер, вечер, давайте. давайте. Опа. Давай. Cheers. Привет вам всем. Рабочая Москва. Москва. Москва, работай. Работай. Давай.